Музыка, танцы и летний променад. Мероприятие, посвященное Дню памяти и скорби, в Бресте начинается вечером 21 июня. В центре города любители истории воссоздают последний мирный день в стране. Репортаж Максима Картозу. Музыка, танцы и летний променад. Мероприятия, посвященные Дню памяти и скорби в Бресте, начинаются вечером 21 июня. В центре города любители истории воссоздают последний мирный день в стране. 21 июня 41-го была суббота, был праздничный вечер, выпускные, танцплощадки, и ничто не предвещало беды. Это то, что город показывает сегодня, и никто не знает, что будет завтра. Причем в Бресте вспоминают не только последние часы мира, но и детально воссоздают первые сутки войны. Сотни реконструкторов из разных стран за полгода начинают готовиться к этому масштабному представлению. Многие из них участвуют не в первый раз. 4-й раз я приехал сюда. Каждый раз, вот когда я тут убитый лежу, сжимается что-то в груди и слезы. Всегда слезы. Я первый раз играю немца. Когда ты играешь русского, ты из каземата выбежал, упал, выстрелил. Или тебя убили, или ранили, или обратно забежал в каземат. А как такового всего действия ты не видишь. А сейчас, когда по немцам, немножко почувствовал себя в зрителе. Немцы планировали захватить крепость за 8 часов. После мощнейшего артобстрела ее окружила отборная 45-я пехотная дивизия, по численности вдвое превосходившая защитников Брестской цитадели. Правда, легкой победы у гитлеровцев не получилось. Сопротивление советских солдат было настолько яростным, что затянулось на целый месяц. Для каждого жителя Беларуси Брестская крепость – это место скорби, место памяти и, скажу, место гордости. Здесь бываю часто, каждый раз с какими-то новыми впечатлениями, с какими-то новыми мыслями. Мысли, а смогло бы ли сегодняшнее поколение выдержать так, как выстояли наши деды, прадеды, отцы. Причем защитники крепости сражались не только с немцами, они страдали и от нехватки воды. Многие от этого буквально сходили с ума. Один из главных монументов мемориального комплекса так и называется – «Жажда». Казалось бы, вот памятник. Сделай пару шагов, и вот река. Но на той стороне немцы установили пулеметные точки и расстреливали каждого, кто подходил к берегу. И весь склон был в телах. Причем воду, которую удавалось все-таки достать, ее давали не людям. В первую очередь ее отправляли на охлаждение стволов пулеметов «Максим», без которой они не могли стрелять. Ежегодно в ночь с 21 на 22 июня в Брестскую крепость приходят тысячи человек, чтобы выказать дань памяти и еще раз сказать, что никто и ничто не забыто. Максим Картозу, Виктор Олесов, Брест, Республика Беларусь.